Короче, это у нас магнитола Циклон МП-1086БА. Причина была в том, что она не включалась, не робила предохранитель все целое вроде бы. Короче, нашел в Ютубе видос. Дивись, ось у нас вид плюса. Ось от плюса я перемычку появил на вход до, это, до предохранителя и все, она работает. Bluetooth все короче начало работать. Ну, тут импровизованный динамик. Так вот держу. Сейчас покажу. за Это типа радио советское. Динамика подключить и все будет работать. Такой вот полезный лайфхак. Я купил еще одну магнитолу. Потому что царь Нарабелла. Так она самая купалась у меня. Но потом спустя некоторое время нашел видос, как сделать. Трошки у меня паяльником. И все готово.